الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بتن بزن مختل رباس حمد ثنى لرباس كشلرنا كوكلرنا جيرلرنا برشا مخلوقاتلرنا يقطن بار إتوشيغا بر الله سبحانه وتعالى حمد إن كركام صلوات لرباس المبعوث بالحق بينغا بربزغا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نصيب صيدا إن إزغي كان الله سبحانه وتعالى قرشان دا جمعا كان شو كان دادي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى أضامة بزنا يقطن بار إت جمعا كان الله سبحانه وتعالى أضامة بزنا جنة كاكرت جمعا كنا الله سبحانه وتعالى دام أتبزن قبر قصنان خواء نبزن يرط جمعا كنا الله سبحانه وتعالى دام أتبز بلن خواء نبزن جنة تنشغرد حمد قيامت كن جمعا كن دابولا شقدر حمد إن زور غمال الله سبحانه وتعالى قرشن دا جمعا كنا كبرك بين قبر بزق صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى قرآن كريم دا الأحزاب سورة صندا Üzünden başlap ayta estaizu billah innallaha ve malaikatehu yusalluna alannabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi ve sellimu teslima. Derslikte Allah subhanahu ve taala hamda anın firişteleri peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için salavat kılalar. Ey iman getirgen bendeler, siz de anın için salavat eytegiz, selamlar jitkiriz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyti, sallu aleyye fe inne salatukum tebluguni haythuma kuntum. Benim için salavat kılığız. Derslikte sizin salavatlarınız mina jitkiriz, kaygına bulsağız. Şulayıkta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyti, el bakilu men zükirtu indahu ve lem yusalli aleyh. Saran kişi, benim isimini işitken vakitte benim için salavat kılmagan kişi. Şallah ta sallallahu aleyhi ve sellem ayta inne min khayri ayyamikum yawmul cum'a fa aksiru alayya min as-salati fih. Dersekte sizning için en hayırlı gün cuma günü şul kunda kubrak minim için salavat kılığız dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem cemaatül müslimîn. Cuma namazına kadar az vakit kaldı. Bunda şul Allah subhanahu teala yaratasında başka Tatar tilini bilmeyen kişilerimiz var, kardeşlerimiz var. Hem de bizim tip maksatımız Allah subhanahu ve teala'nın sözünü jitkirirge. Şunun için mecburi bulabız Rus dilinde bir neçe söz ve gaz söylerge inşallah. Bütün biz elhamdülillah Rus dilini anlayıbız, tanıyıbız. Hem de Allah teala karşında cennet ehlilerinin dilleri o Arap dili dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Помилуйся Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, уважаемые братья, собрались мы в этот великий день, в пятничный день, так как приказывает нам Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Аллах Субхану ва Тааля в Коране, в Сурат Аль-Джума приказывает нам и говорит: «Я айюхаллазина аману, иза нудия лиссалати мин яумил джума». فَسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعِ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. О верующие, если вы услышали призыв, о верующие, Аллах Субхану ва Тааля в Коране обращается, бывает обращается ко всем людям, когда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит «Я айюха ан-нас», о люди, сюда входят и верующие, и неверующие, все люди. Бывает, где Всевышний Аллах Субхану ва Тааля в Коране обращается к Бану Исраиль. «Я Бани Исраиль, адкуру ниамати, аллати анамту алейкум». «О Бану Исраиль, дети Якова». Бывает, где Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обращается к иудеям. Бывает, где Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обращается к неверующим. «Я юха ладзина кафару, ла таатазиру льяум». Бывает, где Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обращается к пророкам, к Ибрагиму, «Я Ибрагим». «Я Муса», «Я Иса», «А анта культа линнас», где обращается к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, «Я айюхан наби, харридил му'минин». Бывает, где обращается к посланнику, как пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, как посланнику, «Я айюхан расул, ла яхзунка аллазина юсари'уна фил куфр». И бывает, где Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обращается к верующим, к мусульманам, «Я айюхан ладзина аману». Это называется нида'у шараф, обращение почета.
Весь Коран – это речь Аллаха Субхана ва Тааля. Мы все сейчас здесь собрались. Почему мы собрались? По зову наших сердец. Наши сердца скучали по домам Всевышнего Аллаха Субхана ва Тааля. Помилился Аллаху Субхана ва Тааля, сегодня мечеть открыта. И мы сюда собрались, так как сердце наше зовет. Сердца привязаны с домом Аллаха Субхана ва Тааля. И Коран – это обращение Аллаха. Коран – это речь Всевышнего Аллаха. Калам Аллаха Азза ва Джалл. Мы в этой жизни поклоняемся кому? Всевышнему Аллаху Субхана ва Тааля, не видя Аллаха. Однако мы можем прочувствовать Аллаха Субхана ва Тааля в своих поклонениях, когда молимся, когда взываем к Аллаху Субхана ва Тааля, когда остаемся наедине, когда постимся в жаркий день, душа требует сделать разговление, но здесь ты останавливаешься и вспоминаешь Аллаха Субхана ва Тааля и судный день, какой он будет жаркий, и вспоминаешь величие Аллаха, страх перед Всевышним Аллахом Субхана ва Тааля. Когда у тебя есть возможность согрешить, тебя останавливает что? Величие Аллаха Субхана ва Тааля. Мураqabatu Allah Azza wa Jalla. Ты, то есть, в себе чувствуешь то, что Аллах Субхана ва Тааля тебя видит. То, что Аллах Субхана ва Тааля за тобой наблюдает. От Аллаха Субхана ва Тааля ничего невозможно скрыть. И когда читаем Коран, мы читаем обращение Аллаха Субхана ва Тааля. Поэтому, как говорят ученые, إِذَا أَرَدْتَ أَن تُخَاطِبَ اللَّهَ فَعَلَيْكَ بِالصَّلَاةِ. Если хочешь обратиться к Аллаху, то читай намаз. В намазе мы обращаемся ко Всевышнему. وَإِذَا أَرَدْتَ أَن تَسْمَعَ خِطَابَ اللَّهِ فَقْرَأْ الْقُرْآنَ. А если хочешь услышать обращение Аллаха к себе, то читай Коран. И Всевышний Аллах Субхана ва Тааля говорит: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا. О верующие, о те, кто уверовали. И здесь каждый человек может в себе прочувствовать эту веру и сказать: я верю в Аллаха, я верю в судный день, я верю в то, что Аллах Субхана ва Тааля сказал в своей книге. Значит, обращение ко мне. И здесь внутри человек говорит: «Лаббейка ва саадейк, я Рабби. Валь хайру куллю байна ядейк». Я перед тобой, мой Господь. Я перед тобой, я Аллах, Субхана ва Тааля. И все, что ты прикажешь мне, я выполню. Всевышний Аллах, я юха ладзина аману. О верующий. Иза нудия ли салати мия ум иль джума. Фасау иля зикри Илля. Ва дару ль байя. Если вы услышали призыв на пятничную молитву, спешите поминать Аллаха. Спешите молиться, спешите вспомнить о Всевышнем Аллахе Субхана ва Тааля. Ва дару ль байя, оставьте торговлю. Раньше, когда в Медине пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когда сахабы жили, рядом с мечетью посланника Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям был сук аль Медина. Рынок, мединский рынок, когда выходили сподвижники и торговали. И Всевышний Аллах Субхана ва Тааля послал аи, сказал: оставьте торговлю, идите поминать Аллаха. Заликум хайру лякум. Это лучше для вас, если бы вы знали. Почему? Потому что это торговля, оставляешь торговлю временную в мирской обители и направляешь на торговую тижарату лантабур, торговлю со Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля, которая не беспроигрышная, на накапливание благих дел на судный день, когда каждый из нас будет нуждаться в этом. Яума ля динар ва ля дирхам. В тот день, когда не будет ни динаров, ни дирхамов, а будут только хасанат ва сайиат, хорошие дела и плохие дела. И будут весы от Всевышнего Аллаха Субхана ва Тааля, весы справедливости. Ва надаъу мавазинан кисла ли йаум аль-кияма. Всевышний Аллах Субхана ва Тааля говорит: мы выровняем весы справедливости для судного дня. Когда Аллах Субхана ва Тааля к нам обращается и говорит: спешите на молитву, в этот у каждого человека проявляется свой ният, свое намерение. Кто-то идет в мечеть, потому что все идут. Потому что его сосед пошел, его родственник пошел, дабы встретиться с ним там. Кто-то идет в мечеть, чтобы показать джамаату, что я тоже тут. А кто-то идет, рабы Аллаха Субхана ва Тааля. Может быть, они не так заметны, но они идут по зову Аллаха Субхана ва Тааля. Они идут ответить на приказ Всевышнего Аллаха Субхана ва Тааля. Во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, призывал к религии, призывал к таухиду, к единобожию, призывал к исламу. От этого он ничего не имел взамен. Аллах в Коране говорит: «Кул ля асалюкум алейхи аджара». Мухаммад, ответь им: я же не прошу у вас взамен ничего за это платы. Я призываю вас ради Аллаха Субхана ва Тааля. «Кул хадии сабили адуу иля Аллах». Скажи: это мой путь, я призываю к Аллаху. «Аля басиратин ана ва мани табаани». Посредством знаний, и на этом пути я и те, кто последовал за мной. И пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, предлагали взамен, чтобы он оставил призыв, все, что он хочет. Курайшиты собрались из всех племен и сказали, через Абу Талиба передали
передай Мухаммаду, пускай он оставит призыв. Все, что хочет, мы ему дадим. Хочет деньги, мы дадим ему деньги. Хочет власть, мы дадим ему власть. На что саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Фаваллахи ллази ла илаха илляху, ла вудиа шамсу би ямине, вал камару би шимале, лан атрука даъвата иля Аллах». Клянусь тем, в чьих руках моя жизнь. Клянусь Аллахом, субхану ва тааля. Если мне в правую руку дадут солнце, в левую дадут луну, я не оставлю призыв к Аллаху, субхану ва тааля. И здесь прояснилось то, что он не требовал ничего, кроме как награды от Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля. И некоторые люди, которые были с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, проявились, были сильные, были крепкие, которые не изменились через года. Они как были с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям, крепкие на религии Аллаха, так и остались, а были те, которых пошатывало из стороны в сторону. И вот эти люди были те, которые отвернулись, напугались врага и отвернулись от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах касательно них ниспослал отдельную суру, мунафикун, лицемеры. И были такие, которые сомневались в своей религии и делали одолжение, как будто они делают одолжение посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и говорили: «Вот, Мухаммад, мы вместе с тобой, мы приняли ислам, где поддержка от Аллаха?» На что было тяжко на сердце посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и Аллах ниспослал аят из сурат аль-Худжурат: «Ямуннуна алейка ан асламу, о Мухаммад». Они тебе делают одолжение, то, что приняли ислам. «Кулла тамунну алейя исламакум». Ответь им, Мухаммад, не делайте одолжение, то, что вы приняли ислам. «Далиллаху ямунну алейкум ан хадакум лил имани, ин кунтум та'ламун». Поистине это Аллах, субхану ва тааля, «ин кунтум му'минин», «ин кунтум садиқин». Поистине Аллах, субхану ва тааля, сделал вам одолжение, то, что наставил вас на путь веры, на путь ислама, если вы правдивы. Поэтому, уважаемые братья, когда мы приходим сюда, альхамдулилля, мы сегодня, у нас есть возможность прийти в дом Аллаха, помянуть Аллаха, субхану ва тааля. В этот момент мы должны беречь это и должны ценить эту милость Аллаха, субхану ва тааля. Многие люди хотели прийти сюда и говорили: «Завтра я приду». Но они пришли только один раз, когда их принесли сюда на носилках и читали над ними погребальную молитву джаназа. И отсюда уже отвезли их на кладбище, дабы похоронить. Некоторые люди говорили, что завтра я начну, встану на путь Аллаха. Но так не наступило это завтра. Поэтому помилуйся Аллаху, субхану ва тааля, по отношению к нам, то, что мы сегодня в религии. Помилуйся отношению к нам, то, что мы сегодня в мечети, в доме Аллаха, субхану ва тааля. Когда сейчас была пандемия, каждый из нас немного напугался и переживал за свое здоровье, переживал за близких, за родственников. Но задается вопрос, переживаем ли мы за нашу религию так или нет? Ценно ли для нас ислам? Искренне ли мы приняли ислам или только на словах? Арабы, бедуины говорили то, что мы приняли ислам. Калят аль-а'рабу, то есть Аллах субхану ва тааля ниспослал на них ая, то, что мы уверовали. Калят аль-а'рабу аманна. Всевышний Аллах субхану ва тааля сказали бедуины то, что мы уверовали. На что Аллах субхану ва тааля ответил и сказал: «Кул лян тумину». Скажи, вы не уверовали. Валякин кулу аслямна. Скажи, мы только покорились, приняли ислам. Валямма ядхулил иману фи кулубикум. А вот когда пройдет, простигнет иман, вера в ваши сердца, тогда можно сказать, что вы уверовали. Поэтому, когда человек ослепляется в этой жизни, обольщается мирской обителю, слепнет не глаза, а слепнет сердца, которые находятся в груди. Как Аллах субхану ва тааля сказал в Коране: «Иннаха ла таамал абсар, валякин таамал кулубу лати фи судур». Поистине ослепляются не взоры, не глаза, а сердца, которые в груди. Поэтому мы должны понимать то, что, альхамдулилля, по милости Аллаха, мы с вами сегодня здесь и должны беречь это. Должны ценить нашу религию, должны крепко держаться за религию Аллаха, субхану ва тааля. Поэтому человеку все предопределено от Аллаха, субхану ва тааля. Многих братьев мы похоронили во время коронавируса, но смерть была предопределена еще за 50 тысяч лет до того, как Аллах, субхану ва тааля, сотворил. Поэтому человек в любом случае, он здесь временно в этой жизни. Уйдет он эту жизнь, покидает от коронавируса или от рака, или своей смертью уйдет, или в аварию попадет. Аллах субхану ва тааля знает, кто когда уйдет и как уйдет. Однако, если предопределена смерть, то ангел смерти ни на час раньше, ни на час позже не придет. Весь вопрос, готовы ли мы к встрече с Аллахом субхану ва тааля или нет. Весь вопрос, что мы уготовили на завтра, дабы встать перед Аллахом субхану ва тааля. Как сказал шаир, как сказал один из поэтов: «Гадан туаффа ан-нуфусу ма касабу».
Завтра каждая душа увидит то, что заслужили. Завтра, имеется в виду судный день. Если их дела были плохие, то они совершили плохое по отношению к самим себе. А если они сделали благие дела, то они сделали благие дела для себя. Поэтому, да, Аллах Субхану ва Та'аля, просим Всевышний Аллах Субхану ва Та'аля, чтобы не испытывал нас в нашей религии. Испытания бывают разные. Бывает здоровьем, бывает мирской обителью, богатством, бывает еще чем-то. Самое главное, чтобы Аллах Субхану ва Та'аля не испытывал нас в наших религии. Альхамдулиллях, по милости Аллаха Субхану ва Та'аля, мы понимаем то, что если бы Аллах не захотел бы этот путь для нас, мы бы никогда не увидели его. Поэтому хадис аль-Кудси, и на этом закончим нашу проповедь. Аллах Субхану ва Та'аля сказал: «Я ибади, иннакум лям таблугу дурри фатадурруни». О мои рабы, вы никогда ничем не сможете мне навредить. Иногда человек, грешный человек, притеснитель, думает, что он навредит Аллаху, но он не сможет ничем навредить Аллаху Субхану ва Та'аля. «Иннакум лям таблугу дурри фатадурруни». Вы никогда мне ничем не навредите. «Иннакум лям таблугу нафи фатанфауни». И вы никогда мне не сможете ничем помочь. Аллах ни в чем не нуждается. Аллах богат от всего. Аллах Субхану ва Та'аля самодостаточный. ويا عبادي لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم كانوا على اتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملك شيئا. Если первый человек из вас, последний человек из вас, то есть первый человек Адам алейхиссалям, последний человек, который будет жить перед судным днём, аль-джинну валь-инс, джинны и люди, у всех все они вместе взятые будут богобоязненными, тем самым мою власть они не увеличат. ولو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم كانوا على افجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملك شيئا. И также если первый человек из вас, последний человек из вас, люди, джинны, все будут грешниками, тем самым они мою власть не уменьшат. ويا عبادي, о мои рабы. Вот в этих двух словах Аллах объясняет суть нашей жизни, начиная с рождения и до нашего конца. انما هي اعمالكم. Поистине ваша жизнь — это ваши дела. Ваша жизнь и ваши дела. Не слова, а дела. فَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ. Тот, кто свои дела застанет благими в судный день, пусть благодарит Аллаха. Почему Аллаха? Потому что Аллах ему позволил сделать благие дела. Аллах его наставил на этот путь. فَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَلِكَ فَلَا يَلُمَنَّ إِلَّا نَفْسَهُ. А тот, кто свои дела заставил плохими, застанет плохими, пусть никого не обвиняет, кроме как самого себя. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Всевышний Аллах никогда никого не притесняет. Человек сам себя притесняет. وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ.